Вот это залом. Это вообще что-то, просто фантастика. Короче, здесь бревно лежит на двух останках дерева. Это вообще что-то нереально. И вон там еще сломано. Вот это вообще на грани фантастики. Просто. Вот это сделал Йети. По-любому. Это просто не мог сделать никто другой.
Вот мы в этом лесу, где заломы. Вот может видно отсюда. Очень интересно заломы. Вдоль тропинки, главное. Какой-то стук там. Ты слышишь? Это что такое? Ну это не дятел ведь. Капец. Дятел не может же так стучать. И вот такие заломы вообще просто нереально, фантастические. Здесь так вообще как ворота между заломами какие-то. Это точно вот опять, наверное, какой-то жесть, да? вообще. Людей так никого нет. Смотри какие заломы, видишь? Угу. Вот. И вот как, вот это как арка такая между ними, да? Может пройти, может это какой-то портал такой. Чё? Пойдем в портал, нет? Пойдем, портанемся. Кто там стучал-то? Я откуда знаю? На дятла не Ну, похоже. на топор тоже не похоже. Топором не так рубят, стук не такой. Ну так и что это такое может быть? Вот смотри, еще какая-то странная, да, как тропинка какая-то вообще, да? Смотри. Угу. Что это такое вообще? Это какой-то металлический камень. Это реально кусок металла. Вот это да. Что это такое? Это кусок металла? Смотри. Да. Вот опять залом. Вот сейчас мы находимся, кстати, в этом лесу, где мы видели следы йети. Вот, например,
Ага, Какая вообще. конструкция, да? Крест-накрест. Огорожена. Ну, это вообще его Ну, территория, само да? так не могло упасть. Так, да? Нет, конечно. Тут вообще такие заломы интересные. Да? Вот, например. И ты под ноги не забывай смотреть. Ну, какой залом. Тут вообще все капитально, просто в таких конструкциях вообще. Ну, в этом лесу видели, забор-то такой. Так да, только подальше от Дальше, этого места. в этом. В этом же, да. Такой папоротник.